Девчата поехали на джетски. Ну, что-то они слабо. Газку, девчата. Алло, шеф. Schnell oder langsam? Ganz schnell. So, ja. Gut, mach gut. Tamam abi. Kaçta kısaca? Kaçta kısaca? Чувак спрашивает, быстро или медленно прокатить нас. Так, что понравилось, да, вот? Понравится завтра? Вон и наши Маша просто. Вон он прямо. Прямо, ёпта, на берегу стоят. Таня стоит. Давай, заводи.
Это пиздец. Пацаны, это просто жопа. Ебанись. Охуенно. Это пиздец просто. Ебать. Ох, я в ахуе. Фу. Стой, у нас потянет. 15-еврового вполне нормально, да? Давай, прыгай. Пацаны, это было пиздец. Каждому советую. Вот это да. Блять, видео, конечно, там все трясло. Но похуй. Вот это да. Аркадаш! Молодец! Этот парень нас прокатил нормально. Ну все. Еще будем другие водные программы проводить. До следующего раза, короче. Давай, С пока. вами был Валик Хой Валик.